Добрый день, мои хорошие! Вы на канале Светланы Лосевой, и это канал о вязании. И сегодня я хотела бы вам предложить связать вот такой интересный модный джемпер красивым японским узором от Hitomi Shida. Дорогие рукодельницы, я очень рада, что вы зашли на мой канал. Если вы впервые на моем канале, пожалуйста, не забудьте подписаться. На моем канале много интересных мастер-классов по вязанию спицами и крючком. И их будет еще больше. Вы будете узнавать о новинках моего канала сразу же. Не забудьте поставить лайк под видео. Это поднятый вверх пальчик. Ваши лайки повышают рейтинг видео. И это не пустые слова. И к тому же, так видео попадает в вашу папочку понравившихся, и вы никогда его больше не потеряете. Сделала я описание для этого джемпера на несколько размеров. Выкройка у нас простая, классическая, с окатом рукав будет. И использовать мы будем узор из ее книги Hitomi Shida. Большая книга японских узоров, 260 необычных схем для вязания спицами. Так, ну и как всегда в моем мастер-классе будет выбор пряжи, спиц. Да, мы рассмотрим с вами схему, выкройку. Я расскажу, как составить описание на несколько размеров. И, конечно же, мы с вами свяжем образец узора и сделаем расчет плотности. И я расскажу, что такое вертикальная плотность и горизонтальная плотность. Итак, мои хорошие, приступаем. Первое, что у нас на повестке, это выбор пряжи. Для вязания джемпера я выбрала пряжу Alize Baby Wool. Это пряжа очень мягкая, нежная, средней скруточки, толщина ниточки. 50 грамм, 175 метров, 40% шерсть, 40 акрил и 20% бамбук. Вот такой шикарный состав. Показываю вам скруточку этой ниточки. Вязать одно удовольствие. Она немножечко, знаете, такой лоск имеет. Немножечко блестит, я бы так сказала, да? Легенький такой, легенький блеск. Очень приятная в вязании пряжи. Очень она мне нравится. Вот. И такой вот я связала вам мотив по центру. Мы будем его в сегодняшнем мастер-классе вместе вязать. Он несложно вяжется. Вяжется только лицевые ряды по схеме. А изнаночные вяжутся, как смотрят петельки, да? Очень облегченный такой вариант. И хотела бы вам сразу указать на то, что схема немножечко там то ли ошибка, то ли, не знаю. Короче, вот смотрите, если условно смотреть, то, как видите, по центру идет центральный мотив, да, ажурный. И вот такие вот идут колокольчики. С одной стороны и с другой. Я их вот так называю этот узор. Колокольчики, да. Я его тоже там по схеме немножко по-другому. Там еще изнаночная идет рядочки. Я их не вязала, девочки. Обращаю ваше внимание, если вам это принципиально важно, вяжите четко по схеме, да. В изнаночных рядах колокольчики вяжутся лицевыми там. В общем, этот я тоже немножко изменила. Но хотела бы указать вам на то, что когда мы переходим от одного раппорта в высоту к другому раппорту, колокольчики становятся как бы сами по себе вяжутся. Видите, если я буду руководствоваться схемой, у меня вот такое вот будет несоответствие, да? То есть руководствуйтесь при вязании колокольчиков. Конкретно колокольчики живут своим раппортом в высоту, и у них свой цикл, да? Вот этих вот свой цикл не зависит, он не привязывайте ряды вот этого ажурного мотива, да, по центру колокольчиков. У колокольчиков, повторюсь, своя жизнь. Я использовала спицы троечку, да. Ну и вот так вот выглядит наш узорчик. Очень приятный, нежный и очень красиво, легко вяжется. Так, ну а сейчас давайте все-таки рассмотрим эту схему, о которой я вам говорила, и я вам покажу, что значит колокольчики. Хочу заострить ваше внимание. По большой книге японских узоров Hitomi Shida мы будем вязать узор. И на модели на нашей, смотрите, вот такой будет узор по рукаву идти. Номер 52 из этой книги. Я же
считаю, что узор должен быть единый, и не нужно вот этих вот всяких каких-то отступлений. И будем мы вязать с вами все же вот по этой схеме. Рукав, 75-й узор из этой же книги. Ну, более детально мы сейчас рассмотрим этот узор в нашем мастер-классе. Схема узора выглядит вот таким образом. Раппорт я выделила, вот 25 петелек он у нас занимает. Мотив по центру идет, да. Более детально я расскажу, как вязать, конечно же, когда мы будем вязать с вами этот образец. Условное обозначение тоже там, поскольку здесь встречаются такие специфические условные обозначения, которые надо только показывать, да. Так, теперь что касается выкройки. Есть у нас выкройка. Вот такую выкройку я подобрала, обычный классический вариант. И у меня здесь 4 размера. Первый размер 42-44 и второй размер с шириной спинки 55 сантиметров. Это будет размер на 48-50. Конечно же, ставьте свои размеры. По аналогии делайте расчет, как я вам буду показывать в сегодняшнем мастер-классе. И все у вас, девочки, получится. Так. Длина, ширина, все сугубо индивидуальное. Ставьте на выкройки и расчет. Можно пользоваться моим расчетом, можно какой-то свой расчет придумывать. В общем, все на ваше усмотрение. Теперь, что касается описания вязания. Как всегда, я его составила. Так, размер российский уже назвала. Состав пряжи вы посмотрели. Расход пряжи вот на эти размеры, по моим расчетам, 400-500 грамм уйдет, да? Ну и спицы я использую номер 3. Плотность вязания мы с вами определяем в процессе вязания. И вот это вот все описание попетельно мы с вами разбираем в конце видео, когда свяжем образец. То есть вот это количество петель я рассказываю, как определить, да? Как разместить узор на тот или иной размер, рассказываю, да? То есть обратите на это, пожалуйста, внимание. Теперь, что касается 3 петли узором колокольчики. Сейчас я вам хотела бы заострить на этом внимание. Еще раз открываю перед вами схему. Девочки, колокольчики я называю условно вот этот вот узор, который у нас крайне левый был в мотиве и крайне правый, да? На 3 петлях он вяжется. И хотела бы заострить внимание, хотя уже говорила об этом, он вяжется, ну, как бы своей жизнью живет, да, то есть не привязывайте его к центральному вот этому мотиву. С этим разобрались, да? Ну, еще раз описание пролистаю перед вами, девочки. У нас будет планочка, 1 на 1 резиночкой вязаться везде, и по низу изделия, и по рукавчикам, по вырезу горловины мы будем дополнительно набирать и вязать высоту резинкой 1 на 1 3 сантиметра. Так, и в общем-то в сегодняшнем мастер-классе подробно расскажу вам, как скос рукава рассчитать. Вот. А по поводу оката пишу по выкройке в натуральную величину. Здесь несколько вариантов возможно. Можно теоретический расчет сделать, да. Ссылочку оставлю вам под видео. Есть у меня статья, я ее опубликовала в своем профиле в Одноклассниках. Почитайте, как составить окат рукава, теоретически вот этот расчет сделать, да. Либо по собственному опыту руководствуйтесь, вяжите. Я вот, например, в последнее время стала вязать по наитию, да, то есть я как бы уже визуально знаю, как, где петельки убавить, да. Давайте сейчас приступим с вами к вязанию образца. Узор, который мы будем сегодня с вами вязать, из книги, большая книга японских узоров Хитоми Шида. 260 необычных схем. И номер этого узора 75 на странице 47. Вот так он выглядит. И вот его схема с левой стороны. Так, мы свяжем с вами раппорт узора, который мотив в ширину составит 25 петель.
Вот я его укрупнила, этот узор, уже распечатала и выделила раппорт, который мы будем сегодня с вами вязать. Как вы видели, вяжется этот раппорт, и с двух сторон у нас идет лицевая гладь, справа и слева одинаково и симметрично, поэтому на любой размер можно эту красоту связать. Схема, как вы понимаете, из японской книги, да, естественно, здесь будут такие специфические условные обозначения, которые мы будем сегодня с вами вязать и разбирать, что они обозначают. Итак, для того, чтобы связать образец на спице номер 3, я набираю 31 петлю, 25 петель, это будет у нас, собственно, сам узор, 4 изнаночные, то есть справа и слева, 2 изнаночные будут для симметрии и 2 кромочные. 31 петлю я набрала, и сейчас у нас будет с вами первый ряд вязаться по схеме. Итак, начинаем мы с кромочной. Первый у нас идет кромочная, затем будем 2 изнаночные вязать. Так, и начинаем, мотив наш вступает, как говорится, в силу. 3 лицевые, затем идут 3 изнаночные, так, дальше идут 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, снова 2 изнаночные и вот такой интересный сейчас 5 петель отсчитываем, девочки, 5 петель, да. Сейчас у нас будет обвитие 3 раза против часовой стрелки. Мы будем вязать с вами, значит, 2 лицевые вяжем, 1, 2, затем вяжем изнаночную, опять 2 лицевые, 1, 2, все эти петли переснимаем на левую спицу и против часовой, нить перед работой, переснимаем на левую спицу все 5 петель и обвиваем их вот так. Раз обвили, пересняли с помощью правой спицы, так, затем опять сюда еще раз обвили, пересняли на правую спицу, нить перед работой, да, и 3-й раз повторили то же самое. Все, и теперь все наши 5 петель опять на правой спице. Мы обвили 3 раза. Узелок получился. Опять вяжем 2 изнаночные, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 изнаночные, три лицевые, и на этом мотив заканчивается. И для симметрии у нас идут 2 изнаночные, и кромочная тоже будет изнаночная у нас. Так, связали первый ряд. Смотрите, все четные ряды у нас вяжутся, как смотрят петли, а накиды вяжутся изнаночными. У нас с вами 3-й ряд нашего вязания. Вяжем следующим образом. Снова 2 изнаночные для симметрии, да, и начинается наш мотив. 3 лицевые, далее идут 3 изнаночные, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, изнаночная, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, лицевая, накид, изнаночная, накид, лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном влево, изнаночная и 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид. Дальше идут 3 изнаночные, 3 лицевые,
Все, мотив закончился, и 2 изнаночные для симметрии. Кромочные тоже изнаночные. Связали 3 ряд. 4 ряд вяжем, как смотрят петли. 5 ряд вяжем. Начинаем с кромочной. Снимаем ее 2 изнаночные и наш мотив. Накид, 3 вместе лицевой с выделением центральной петли. Для этого 1 и 2 я меняю местами. У меня 1 будет за работой, а 2 поверх нее. Вот так. И все это вместе я провязываю как 3 вместе лицевой одной. Накид делаю и вяжу 3 изнаночные. Далее идут 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо. Лицевая, накид, лицевая, изнаночная, лицевая, накид, лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид и 2 вместе лицевой с наклоном влево. Дальше идут 3 изнаночные, накид, 3 вместе лицевой с выделением центральной петли, накид, связали мотив и 2 изнаночные идут за раппортом, кромочная, изнаночная. Вяжем с вами 7 ряд. Первые 2 изнаночные за раппортом, вяжем раппорт. 3 лицевые, 1, 2, 3. 3 изнаночные. Вяжем лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, лицевая, накид, 2 лицевые. Дальше идет изнаночная, 2 лицевые, накид, лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном влево, лицевая, 3 изнаночные, 3 лицевые и мотив связали, 2 изнаночные за раппортом, кромочные тоже изнаночные. 9 ряд вяжем. Первый у нас идет 2 изнаночные и начинается наш раппорт мотив. Значит, 3 лицевые, 3 изнаночные, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, лицевая, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, лицевая, накид, изнаночная, накид, лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном влево. Далее идут 3 изнаночные, 3 лицевые, связали мотив и за раппортом 2 изнаночные, кромочные тоже изнаночные. 11 ряд вяжем. Снова 2 изнаночные перед раппортом и раппорт вяжем. Накид, 3 вместе лицевой с выделением центральной петли, меняю 1 и 2 местами, вяжем 3 вместе лицевой, накид. Дальше идут 2 изнаночные, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, лицевая, накид, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, лицевая, накид. Дальше идет изнаночная, 2 изнаночные еще, то есть всего 3 изнаночные идут по центру мотива, накид, лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном влево, накид, лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 2 изнаночные, накид и 3 вместе лицевой с выделением центральной петли.
накид и за раппортом 2 изнаночные, кромочные, изнаночные. 13 ряд вяжем следующим образом. Первые 2 изнаночные, перед раппортом вяжем раппорт 3 лицевые, 3 изнаночные, ой, девочки, 4 изнаночные даже, 4 изнаночные, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, лицевая, накид, 2 изнаночные. И вяжем с вами шишечку таким образом. Смотрите, сейчас мы будем вводить спицу на 3 ряда ниже, вот сюда. Вот, ввожу спицу и вытягиваю петлю. Раз, делаю накид. Еще раз сюда ввожу спицу, вытягиваю петлю. 2, делаю накид. И 3 раз ввожу, вытягиваю. Вот у меня сейчас 5 вытянутых, да? А вот эту петлю я ее просто спускаю, девочки. Вот так. Все, спустила. Она сама там спустится. Так, и продолжаю вязать 2 изнаночные, накид, лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 4 изнаночные, раз, 2, 3, 4, 3 лицевые, раз, 2, 3, связали полностью раппорт и вяжем 2 изнаночные за раппортом, кромочные, изнаночные. Сейчас мы будем с вами провязывать вот эти 5 вытянутых петель с изнаночной стороны как изнаночные петельки. Вот я провязала 5 изнаночных с изнаночной стороны, видите? И далее вяжем, как смотрят петли, не прекращаем накиды, вяжем изнаночными, как это мы обычно вяжем изнаночный ряд. 15 у нас с вами ряд, и мы будем с вами сейчас вязать снова 2 изнаночные перед раппортом, 3 лицевые, начинаем раппорт, да, 3 лицевые, 3 изнаночные, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, лицевая, накид, изнаночная, далее еще 2 изнаночные. Так, и сейчас наши 5 петелек будем вязать из 5 петелек. Будем вязать с вами сразу 5 петелек вместе, причем так, чтобы вот это вот третья у нас оказалась поверх всех остальных петелек. Для этого я поменяла местами первую петлю, смотрите, третью петлю от начала, да, и она у меня получилась перед работой, и следующие первую и вторую петлю, да, и сейчас все вместе провяжу одной петлей как 5 лицевых. Все, вот такой получилась у нас такая шишечка. Затем вяжем опять 2, вернее даже 3 изнаночные, накид, лицевая, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 изнаночные, 3 лицевые, связали раппорт и 2 изнаночные за раппортом, кромочные тоже изнаночные. Так, вот не очень я, наверное, хорошо объяснила, хотя нормально показала, да, как вязать эту шишечку. У нас еще будут их 2 штучки, и я вам более еще раз подробнее покажу. С изнаночной стороны хотела подчеркнуть, что наша с вами шишечка, которую мы вязали 5 вместе, да, лицевой, у нас она будет вязаться с изнаночной стороны лицевой. Ой, то есть, да, лицевой. Ну, то есть, с лицевой стороны это изнаночная гладь. У нас с вами 17 ряд. Вяжем первые 2 изнаночные перед раппортом. Далее вяжем 3 вместе, далее вяжем накид, 3 вместе лицевой с выделением центральной петли. И снова накид. Далее 3 изнаночные, 2 вместе лицевой с наклоном вправо,
накид, затем вяжем 2 изнаночные. И сейчас снова будем вытягивать из одной петли, будем делать с вами 5. Также вниз я опускаюсь вот сюда на 3 ряда вниз, да, и вытягиваю 1, накид, 2, накид, 3 раз вытягиваю, эту петлю спускаю, все. И вяжу далее 3 изнаночные и повторяю то же самое. Сюда в 3 ряд, вот сюда, вот смотрите, 1, 2, 3, да, вот сюда в петлю вытягиваю 1 петля, накид, 2 петля, накид, 3 ряд, 3 раз вытягиваю, все они у меня одной длины, как вы видите, спускаю эту петлю, все, она нам не нужна, и вяжем 2 изнаночные, 1, 2, все. Далее идет накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 изнаночные, накид, 3 вместе лицевой с выделением центральной петли, снова накид и за раппортом 2 изнаночные. Кромочные вяжем тоже изнаночные. Вяжем 19 ряд. Начинаем 2 изнаночные перед раппортом. Вяжем раппорт 3 лицевые, 3 изнаночные, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 2 изнаночные. И сейчас 5 петель вместе лицевой вяжем. Как я говорила, вот эту 3-ю петлю будем по центру ее располагать. Для этого поменяем первые 3 петли местами. Первые 2 у меня за работой, и вот эта 3-я поверх них накидывается. И все 5 петель вместе я вяжу одной лицевой, видите? И вот эта петля у нас, она по центру оказалась. Красиво получается. Дальше мы вяжем изнаночная, лицевая, изнаночная, и также 5 петель вместе лицевой с выделением центральной петли, да? То есть первые 3 меняем местами, первые 2 за работой, 3-я поверх них накидывается, 5 вместе вяжем лицевой. Все. Дальше опять идут 2 изнаночные, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 3 изнаночные, 3 лицевые, связали мотив и 2 изнаночные за нашим раппортом. Кромочные тоже изнаночные. Вяжем с вами 21 ряд узора нашего. Первые 2 у нас, как всегда, идут изнаночные. Далее мы вяжем мотив 3 лицевые, 3 изнаночные, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 3 изнаночные, 3 лицевые, 3 изнаночные, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 изнаночные, 3 лицевые. Связали мотив, за раппортом 2 изнаночные вяжем. Двадцать третий ряд вяжем. 2 изнаночные перед раппортом, вяжем раппорт. Снова у нас делается накид, 3 вместе лицевой с выделением центральной петли и накид. Далее идут 3 изнаночных, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 2 изнаночные, 2 лицевые, изнаночная, 2 лицевые, 2 изнаночные, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 3 изнаночные, накид, 3 вместе лицевой с выделением центральной петли, накид, связали раппорт, за раппортом 2 изнаночные, кромочные, изнаночные.
Вяжем 25 ряд. Первые 2 у нас идут изнаночные перед раппортом, далее вяжем 3 лицевые, 3 изнаночные, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 2 изнаночные, 2 лицевые, изнаночная, 2 лицевые, 2 изнаночные, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 изнаночные, 3 лицевые. Связали раппорт, за раппортом 2 изнаночные и кромочная изнаночная. 27 ряд. Вяжем с вами первые 2 изнаночные перед раппортом и вяжем раппорт. 3 лицевые, 3 изнаночные, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 2 изнаночные, 2 лицевые, изнаночная, 2 лицевые, 2 изнаночные, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 3 изнаночные и 3 лицевые. Связали мотив и 2 изнаночные за работой, за раппортом. Кромочные тоже изнаночные. И сейчас у нас будет повтор с первого ряда, то есть раппорт мы полностью связали, 28 рядов в высоту. И опять у нас начинается то же самое, что в первом ряду. Вот видите? Давайте свяжем. Для симметрии мне все равно хотелось бы более обзорно показать образец, а то мало видно, да? И мы с вами поэтому свяжем. Давайте свяжем снова первый ряд. То есть 2 изнаночные за раппортом, да? Затем вяжем накид, 3 вместе лицевой с выделением центральной петли. Снова накид, 3 изнаночные, 2 вместе лицевой с наклоном вправо, накид, 2 изнаночные. И смотрите, снова сейчас 5 петелек будем с вами делать узелок против часовой стрелки. Вяжем 2 изнаночные, 2 лицевые, изнаночные, 2 лицевые. Связали, да? Нить перед работой, вот так ее перекидываем сюда на лицо. И 5 петель наших переснимаем на левую спицу аккуратно. Вот так возвращаем их, вернули, да? Оставили их там. И ниточкой вот так их обматываем. Видите, да? Опять мы их возвращаем на правую спицу, все 5. Не спешим, делаем все аккуратно. Снова ниточка перед работой. И снова обматываем против часовой стрелки. И снова возвращаем на правую спицу. И снова ниточка перед работой. И снова возвращаем на левую спицу. Обматываем. 3-й раз. И снова все это дело, все 5 петель возвращаем на правую спицу. Уже окончательно. Все. Сделали такой узелок, да? И дальше вяжем с вами снова 2 изнаночные, накид, 2 вместе лицевой с наклоном влево, 3 изнаночные, накид, 3 вместе лицевой с выделением центральной петли, накид. Связали раппорт, за раппортом 2 изнаночные, кромочные тоже изнаночные. Ну и так далее, девочки. Потом 3-й ряд, 5-й. И так далее. Хотела вам вот узелочек еще раз показать, а то мы там в самом начале его и не видно, да. Все, мои хорошие, продолжаем вот так вязать. Потренировались узорчик, сейчас будем с вами определять плотность вязания. Нам это очень важно для дальнейших расчетов. Делаем влажную тепловую обработку горячим паром. Я вот так брызгаю на наш образец. Подаю его горячим паром и вытягиваю в разные стороны, растягиваю.
Еще раз надо края получше обработать, выпрямить их и дать высохнуть нашей красоте. Определяем ширину нашего узора. Это будет у меня, вот это выглядит как 16,5 сантиметров. И мы набирали 31 петлю, да, 31 поделить на 16,5 получится 1,87. Давайте так и запишем. Можно округлить в 1 сантиметре 1,87 петель. Теперь по вертикали также сейчас решим, сколько вот здесь будет, посчитаем. Вертикальную плотность мы меряем. Значит, вначале измеряем высоту образца, это 15 сантиметров у меня получается. И я связала еще 40 рядов всего у меня, я посчитала. И вот сейчас мы 40 поделим на 15 сантиметров, получим 2,66. Запишем такое вот более точное число. В 1 сантиметре 2,66 ряда. Вот таким образом распорядились, получились у нас с вами результаты. Так, теперь наша задача воспользоваться выкройкой и сделать индивидуальное описание, сделать эти расчеты. Вот такую выкроечку я нашла, для данной модели подобрала, и давайте сейчас с вами пройдемся по ней. Начнем, конечно же, с наборного ряда. Сколько мы будем по переду спинки набирать петелек. Для этого, смотрите, значит, расчет буду вести для 42-44 размера, и второй размер будет у нас 48-50. Промежуточный размер, девочки, аналогичным образом пересчитайте по своим меркам, и все. Нет сложностей здесь особых. Так, ну давайте. Значит, 47 сантиметров у нас с вами. На первый маленький размер 47 мы умножаем на нашу плотность, которую мы с вами считали. Помните, да, вот я записывала. Плотность 1 по горизонтали 87. Получаем вот такое количество петель, 88, да? Но я вам сразу сказать, что 89 я взяла. 89. Можно, конечно, и 87 взять. Но я вот пошире взяла, побольше. Люблю я пошире, побольше. На 2 петли давайте сделаем на одну даже побольше. 89 написала. Так, берем нечетное число, потому что объясню позже. Рисунок, чтобы красиво лежал. Так, второй размерчик у нас идет с вами 27,5, то есть это будет 55 сантиметров ширина. Также на 1,87 умножаем и получаем с вами 103 петли. Так, оставляем, записываем, да? Теперь будем распределять узор. Берем сразу наш раппорт. Но у нас тут не раппорт, а мотив по центру, да, будет на 25 петельках. И как вы видели на модели, идет мотив с двух сторон лицевая гладь. А вот разделяет их мотив и лицевую гладь, по-моему, 2 изнаночные. Вот у меня будет 2 изнаночные. То есть 25 петель центральный мотив и по 2 изнаночные с двух сторон, 4 изнаночные. Итого у нас получается 29 петель. Будет центральный мотив. Я его так буду называть. Для спинки и переда они одинаковые будут. Так, вот мы эти 29 петель уже как бы вот так я обычно это рисую. Смотрите, схематично, да, наборный ряд у меня. И вот 29 петель, это наш ажурный узор. Теперь далее с вами давайте так поступать. 89 петель. Отнимаем наши 29 петель, вы поняли, да? И получаем 60 петель. Симметрично делим справа и слева на 2 и получаем 30 петель.
Не забываем о том, что у нас есть кромочные, да, то есть вычитаем эти кромочные, получается 29 лицевых петель. И вот я это схематично вот так изобразила. Ажурный узор по центру и с двух сторон по 29 лицевых петель, плюс кромочные. Итого в сумме 89 петель. Так, второй размер, где у нас с вами идет 48-50 размер и ширина спинки 55 сантиметров, да? Давайте вот так. Также я, девочки, смотрите, рисую те же 29 петель по центру. Затем 3 колокольчика. Объясняю, что такое колокольчики. Я их условно так назвала. Это вот эта вот ажурная дорожка. Справа, да, мы вязали, и слева. Помните, да? Вот эти колокольчики, я их так называю. Они на 3 петельках. И я для большого размера считаю, что это будет красиво. А то слишком много лицевой глади, это нехорошо как-то. Узенькая такая полосочка. Я вот еще полосочку решила 2 раза подряд у меня будут вот эти колокольчики, скажем так. Понимаете, да? То есть вот этот ажурный узор на 29 петелях сразу идут справа и слева на 3 петельках колокольчики. Затем идет разделительный 2 изнаночные, да? И сразу же у нас идут лицевые петли. 31 петля справа и слева. И по кромочной. Как я это рассчитывала? Смотрите как. 103 петли общих. Отнимаем 29 петель по центру ажурного узора. Отнимаем 3,3, 6 петель колокольчиков. Затем идут с двух сторон изнаночные. 2 изнаночные справа, 2 изнаночные слева. Это будет еще отнимаем 4 колокольчика, да? И получаем, девочки, 64 петли, да? 64 петли делим на 2 симметрично. Получаем 32 петли. Ну и вы поняли, да? Одна из них, из этих 32 стала кромочной. И осталась 31 лицевая. Вот и все. Вот так складывается у нас распределение петелек на спинку и перед. Теперь, что касается выреза горловины, плеча и глубины проймы. Сейчас также мы сделаем расчет. Ну, по выкройке у нас глубина проймы 5 сантиметров составляет. И мы наши 5 сантиметров умножаем на плотность по горизонтали 1,87. Получаем 9 петель. Будет у нас пройма. Закрываться петельки. 9 петель. Дальше. Дальше по выкройке вырез горловины. Но здесь у меня, вам честно скажу, меньше получилось. Обычно, девочки, здесь 20 сантиметров вырез горловины бывает. А у нас вот тут получалось 19. Я расширила чуть-чуть сама. И получается у нас вот так. Смотрите. Значит, 19 с половиной. Ой, ну да, 19 просто. 19 сантиметров по выкройке умножаем на плотность 1,87. Получаем 35. Я вам сказала, что я сделала 37. Чуть-чуть сама расширила, не по выкройке. Но мы с вами тоже чуть-чуть увеличили здесь, помните, петельку. У нас получалось-то 87, а мы взяли 89 сделали. Вот поэтому логически я сделала здесь тоже не 35, а 37. Вырез горловины. Дальше идет плечо. Ну, плечо я обычно считаю вот таким образом. Вычитанием. Смотрите. 89 петель общих. Отнимаем 37 петель вырез горловины. И отнимаем 2 выреза проймы. 2 проймы, да, по 9 петель. Это 18 петель. Итого получается 34 петли. На плечике приходится... А поскольку у нас 2 плеча, мы делим на 2 и получаем на каждое плечо 17 петель. Вот таким образом, да? Аналогично поступаем с другим размером. 103 петли у нас общих. Отнимаем 37 горловину. Отнимаем 18 петель проймы, да? Получаем 48 петель на плечи. 48 делим на 2 плеча. Получаем на каждое плечо 24 петли. Вот так. Записали, все хорошо. Идем дальше. Переходим к рукаву. Ну, по низу рукава
Я, значит, как делаю, планка у меня будет, так же, как и, кстати, по спинке переду, планка на высоту 5 сантиметров, резинкой 1 на 1. Так, и здесь также 5 сантиметров планка, и затем идет рукав. Обязательно свои мерки ставьте, и длину, и ширину, девочки. Слепо не доверяйте вот этим измерениям моим. Это такие усредненные показатели. У нас у всех показатели разные. И рост разный у нас у всех, да. Поэтому рукав уж обязательно измерьте для себя. Я же буду рассказывать по выкройке, как вот для примера, да. Смотрим дальше. Значит, измерили. Затем я планирую, я и на модели увидела, после резинки идет сразу прибавочки для узора. Видели, пышный такой идет момент у нас в вязании. Поэтому в последнем изнаночном ряду резинки мы сделаем равномерные прибавки и доведем величину от 39 петель до 47 петель. Так, с этим все я объясняю, да? Это будет все в описании, под видео выложено. Теперь смотрим самую широкую часть. Вот у нас окат начинается, здесь всегда идет скос прибавки, да? И вот до оката надо нам с вами сделать эти прибавки и определить, сколько петель будет в самой широкой части рукава. Ну, по выкройке это составляет, значит, смотрите, 35 сантиметров. 35 умножаем на нашу плотность 1,87, получаем 65 петель. То же самое со вторым размером. Я умножил на плотность и получил 73 петли. Теперь из большего числа вычитаем 47 петель по низу рукава и определяем, сколько петель надо всего прибавить. Да? 65 отнять 47, мы определили 18 петель будет прибавляться. У нас два скоса. Прибавки будут по одной петле справа и слева одновременно и симметрично. Да? Поэтому делим на 2. 9 петель будет с одного скоса прибавляться, по одному скосу и по другому. Так. Теперь следующая задача перед нами стоит. Через сколько рядов у нас будут идти эти прибавки. Обязательно это надо учитывать. И вот сюда сейчас нам нужна будет обязательно вертикальная плотность, которую мы с вами тоже определяли. Помните, в 1 сантиметре 2,66 ряда. Так, и для этого мы смотрим выкройку и определяем, что узор наш, то есть скос наш, будет идти вот на такую величину. Вот здесь от наборного ряда до оката стоял размер 39. Но у нас есть планка. Поэтому из 39 я автоматически вычла 5 сантиметров. Это высота нашей планки резинки. Получилось 34 сантиметра. И 34 я умножила на нашу плотность по вертикали. Это будет 2,66. И получилось у меня 90 рядов, девочки. Вот я это записала. 34 равно 90 рядов. Да? И теперь на высоте 90 рядов мы будем сами прибавки делать 9 петель справа и слева. Но это очень легко сделать. 90 мы поделим на 9. То есть в каждом 10 ряду у нас будут с вами прибавки. И справа, и слева одновременно. Второй размер. Также из 73 петель. Отнимаем по низу 47 петель. Да? Давайте это сделаем. 73 отнимем 47. Получим 26 петель. Всего надо будет прибавить. Делим на 2 скоса. По 13 петель будут прибавочки. И также у нас с вами 90 рядов. Мы поделим на 13 петель. То есть здесь вот практически в каждом 7 ряду будет прибавка. Ну, в последнем ряду сделайте чуть раньше, не в 7, допустим, в 6, но не совсем 7, да. Вот так, девочки, в каждом 7 ряду 13 петель будут у вас прибавляться по скосу. Вот вы дошли до оката, и здесь уже я обычно вяжу в натуральную величину, ну или по наитию, скажем так, по своим практическим знаниям, да, вот этот окат. Ну, первые ряды я закрываю петельки точно так же, как у проймы, да, а потом у меня уже идет более крутой, видите, склон, и здесь я по одной петле делаю в каждом 2 ряду приблизительно, да. Здесь у меня уже идет, значит, в каждом
тоже втором ряду уже по 2 петли, по 3 петли. То есть чем круче у нас идет, чем положе, вернее, идет линия, тем больше количество петель я прибавляю, да. Ну и здесь какое-то количество петель обычно остается и закрывается полностью на высоте рукава. Высота рукава у нас получилась 134 ряда. Как получилось? Очень просто. Это от планки, девочки, от планки. Подчеркиваю, планка не считается. Планка 5 сантиметров так и осталась. Вот у нас общая высота рукава была 55,5 сантиметров. Из них я планку 5 сантиметров вычла, да, получилось у нас, то есть наш ажурный узор будет вязаться на высоте 55,5 сантиметров. И мы 55,5 сантиметров, 50 и 5 сантиметра умножаем на плотность 2,66 и получаем 134 ряда. То есть вот будет у нас с вами от планки связано 134 ряда, и надо закрывать последние петли оката. Так, все, с этим вот я тоже вам кратко рассказала. Ну, собственно, про вертикальную плотность хотела бы еще вам заострить внимание. Обязательно измеряйте не сантиметрами свою длину изделия, а рядами. Почему? Потому что после стирки изделие вытягивается. И чтобы это исключить, мы обязательно его заранее образец вяжем, вытягиваем его искусственно, да, смотрим, когда он высохнет, сколько он будет в длину. И вычисляем плотность. Это я все делала уже в сегодняшнем мастер-классе. Поэтому, смотрите, от планки до проймы у нас, вычитаем, был размер 39 с учетом планки. Без планки это будет 34, да? То же самое, как по рукаву, кстати, совпало. 34 умножаем на плотность по вертикали, 2,66, да? И получаем 90 рядов. То есть пройма начнется закрываться от планки на высоте 90 рядов. Вот такой вариант. Так, дальше. Смотрим, также вычисляем вырез горловины, девочки. Смотрите. Здесь будет у нас, если планку убрать, будет 50,5, да, сантиметров. И начинаем планку с вами на высоте 50,5 сантиметров узора. Умножаем на плотность по вертикали 2,66 и получаем 134 ряда. Вот я вам объясняю. Начнете по переду вырез горловины формировать на высоте 134 ряда. Вот так. Обязательно руководствуйтесь вот этими параметрами плотности. Обязательно. И общая высота, на которой вы будете закрывать плечи, составит 158 рядов. Общая высота. Сейчас давайте я тут уточню. Это с учетом планки или как? Я тут считала, уже не помню. Вчера еще вечером считала. Так, давайте посчитаем. У нас 39 сантиметров плюс 18, предположим. Да, это будет 57. 57 умножить на 2,66, 151. Но это зависит от размера. Видите, у большего размера пройма, ее высота 18, а у большего 20, да. То есть так у меня вот 152 ряда получается. Девочки, но это все равно все такое сугубо индивидуальный, да, размерчик-то. Поэтому длина-то ваша все равно своя будет стоять, да. Поэтому здесь вот по сути надо писать 34, а в скобочках для второго размера. Общая высота изделия 59 сантиметров должна быть. Понимаете мою мысль? 59 сантиметров. Вот и смотрите, 55,5 плюс 3,5, вот высота, вырез горловины, да, и получается 59 сантиметров. А вот здесь надо руководствоваться все-таки, здесь вот 39 в скобочках будет писаться, наверное, 41, я так понимаю. И из 41 мы будем отнимать планку 5, и это будет 41 отнять планку 5 высота,
36. Не 34, а 36. И тогда для первого размера эта высота составит 36 умножить на 2, 66 плотность. Она составит 96 рядов, а не 90 рядов, как для второго размера, у которого при общей высоте изделия пройма будет, высота и проймы на 2 сантиметра больше. Видите, да? Вы, надеюсь, поняли мою логику. Все, мои хорошие, на этом я мастер-класс завершаю. Все основные моменты я вам осветила, да. Надеюсь, все будет понятно. Для вашего удобства все это описание будет выложено под видео, которое мы сейчас с вами рассчитывали. Может быть, какие-то нюансы я там исправлю, потому что когда сидишь и более детально печатаешь, да, вот это все, какие-то моменты всплывают, и приходится там что-то менять. Так что вот так. До новых встреч и желаю вам удачи.